Лайма, рандеву Юрмала. Здесь и сейчас второй день. Общаемся со звездами. Маркус Рива, привет, здравствуй. Лабакар. Точно, слушай, я уже тут несколько дней, и практически еще чуть-чуть, и я выучу латышский язык. Mm-hmm. Да, и молодец. Еще спою и станцую. А как тебе удается, что спустя 3 года ты стал еще моложе? В чем загадка? Я граф Дракула. На самом деле, для того, чтобы мы всегда были позитивны, и все наши телезрители, для этого нам нужно спеть. А, да. У Лаймы потрясающие хиты. Ну и, конечно, фестиваль «Рандеву». Я думаю, главная песня «Рандеву». Да. Спеть. Да. На счет 1, 2, 3. Рандеву. Сноулялес майнеес. Рандеву. Мы слышат не парим. Рандеву. Заново нашему ту рандеву. Ду-ду-ду-ду. Рандеву. Сноулялес майнеес. Рандеву. Нас слышат не парим. Рандеву.